Bismillahirrahmanirrahim. My Милостивого и милосердного. very dear brother and friend, Мой дорогой брат, друг Alexander, Александр, ministers, уважаемые ladies and министры, gentlemen, дамы и господа, Assalamu alaikum, добрый день, and ассаламу алейкум, a very good afternoon. My dear brother, мой дорогой брат. at the outset, let me Вначале позвольте thank you мне once again еще раз поблагодарить вас from the core of my heart из глубины души to extend a very warm welcome за тот теплый прием, to all of который us все here in мы beautiful city of получили здесь, Minsk, в Минске. and ever since we have landed, С самого момента, когда мы wonderful приземлились в этом прекрасном we городе, have found nothing but love and affection. видели только любовь и заботу. My delegation, myself, and Я the people и of моя Pakistan. делегация, и весь народ Пакистана чувствуют Last эту night, заботу. Вчера вечером You had invited us to your вы пригласили нас farmhouse, к себе домой, and I felt like a family reunion. и я чувствовал, как будто это семейная Your встреча. very strong bonds with my brother, У вас очень крепкая связь с Prime моим Minister братом, Nawaz Sharif, господином Навазом Шарифом, goes back и decades. эти отношения Your насчитывают visit to десятилетия. Pakistan Ваш визит в in Пакистан 2015 and в 16 2015 и laid the 2016 foundation и визит 2016 года of заложил long journey основу of длительных дружеских отношений, cooperation, сотрудничества and of course, a wonderful transformation и, конечно же, заложил основу various прекрасной трансформации areas of наших отношений в mutual самых interest. разных отраслях And today we've all взаимных witnessed интересов. И in this сегодня стали свидетелем того, what I что, can see, несмотря на то, что погода очень холодная, serene beauty of this мы все beautiful равно city. видим ту красоту, которая есть у этого Orchards, прекрасного forests, города. Мы видим сады, and, мы видим леса. The murmur of Savishlak River И мы видим here in Minsk, реку, and мы видим природу в Минске. the atmosphere is beautiful, Атмосфера здесь прекрасная. clean air, Здесь чистый воздух. and a wonderful place to really Это have прекрасное место dialogue, discussion, для того, чтобы сесть and и promote our поговорить, relations. выстроить диалог и найти путь Alexander, we have к had дальнейшему развитию отношений. very productive meetings У нас действительно this были morning, очень продуктивные встречи в течение этого and утра. now И вот теперь MOUs have been signed. мы подписали меморандумы о взаимопонимании. And let me say very frankly, Позвольте сказать откровенно. I've always termed MOUs. They are known to be Эти memorandum of меморандумы understanding, о взаимопонимании but I've called them as должны быть не most просто документами. outrageous understandings. Они должны быть документами, unless they которые фиксируют are наше taken to глубочайшее agreements, взаимное понимание, которое приведет confusion нас к always договоренностям. Remain in the air. But in you, I know a Но я person знаю who's вас как dedicated, человека, who's a который, leader, has a vision, как руководитель, has имеет свое transformed видение this того, как можно трансформировать эти great отношения, country как можно into трансформировать a собственную very страну, modern превратить ее в современное государство. I was here with my late father in 1974. I was a student at that point in time. В 1974 году мой отец рассказывал мне об этой стране, и вот я здесь. Wonderful progress И я this вижу, country has я стал taken. свидетелем феноменального And, прогресса, который был mostly under достигнут этой your страной, leadership в основном благодаря in the вашему last мудрому more than 20 руководству. years. So we want to really benefit Поэтому from your мы vision, рассчитываем на your то, что experience, мы получим огромную and there пользу are от вашего many опыта, areas от вашего of видения в interest самых where we разных converge, областях взаимного интереса, like где мы можем работать agriculture. вместе. Например, в области сельского Pakistan is хозяйства. an agrarian economy. Пакистан является аграрной страной. And 65% of our population 60% нашего населения reside in проживает rural в areas. сельских We областях. need your expertise. Нам нужен ваш We опыт, need to ваши have знания. joint ventures Нам необходимо between совместное Belarus and Pakistani предприятия companies между белорусскими и manufacture пакистанскими компаниями, которые могли бы agricultural производить equipment in сельскохозяйственное Pakistan. оборудование в So we can Пакистане, offer
с тем, чтобы мы могли предложить нашим фермерам, крестьянам экономическую выгоду. Но выгоду получат обе страны, и Беларусь, и Пакистан. Нам бы очень хотелось, чтобы ваши ведущие компании работали в Пакистане, чтобы там открывались сервисные центры, которые предлагали бы прекрасные услуги нашим фермерам и во всех уголках нашей страны, в самых разных географических точках Пакистана. Мы действительно заинтересованы в развитии этих отношений для того, чтобы наша энергия, наши сильные стороны сработали вместе для развития отношений. И я надеюсь, что это позволит нам изменить ситуацию и даже изменить ход истории. Наше очень тесное сотрудничество, особенно в вопросах сельского хозяйства, особенно в сфере использования современных методов, современных технологий в сельском хозяйстве. Мы хотим научиться на вашем опыте, мы хотим использовать ваш опыт. И я знаю, что Беларусь сильна в производстве оборудования, особенно также и в горнодобывающей промышленности. Есть карьерные самосвалы, есть различная техника. И я с нетерпением ожидаю визита на один из заводов, потому что нет ни одной причины, по которой мы не могли бы получить пользу от вашего опыта. У нас минеральные ресурсы очень богатые. Можно заработать миллионы долларов в этой сфере. И я думаю, что в этом отношении мы будем отличными партнерами друг для друга. Двигаясь дальше в наших отношениях, мы должны достигать целей не только в сфере торговли и экономики. И я считаю, что это не так сложно. Свидетельством тому являются полезные и продуктивные встречи, которые мы провели с утра. И вы очень щедры по отношению к нам. И позвольте еще раз поблагодарить вас от всего сердца и от лица всей моей делегации, от народа Пакистана, от меня лично, за ваши щедрые предложения и за приглашение более сотни тысяч высококвалифицированных рабочих, работников из Пакистана приехать в Республику Беларусь и работать здесь. Поверьте мне, это сделало мой день лучше. И я передам эту информацию моим братьям и сестрам в Пакистане. И я донесу до них идею о том, что это настоящий подарок, который я везу с собой из Беларуси, дорогой подарок от моего брата Александра. Это настоящий дар для молодых парней и девушек поработать с самыми современными технологиями. И я хочу уверить вас, или еще раз уверить вас в том, что каждый молодой, высококвалифицированный специалист из Пакистана, из самых различных штатов этих страны, из Раджастана, из Кепи, будут иметь прекрасную подготовку, и их опыт будет признан не только в Пакистане, но и на вашем уровне в Республике Беларусь. Вы убедитесь, что они действительно имеют высокую квалификацию и могут оказать вам огромную помощь в вашей стране. Они трудолюбивы, у них есть навыки, у них есть семьи, которые надо поддерживать. И, естественно, те деньги, которые они могут заработать, трудясь здесь, они могут отправить домой на поддержку своих семей. Они могут хранить деньги в государственных банках Пакистана. И они могут создать тот самый мост, который мы строим между Минском и Исламабадом. Еще раз большое спасибо, и давайте поаплодируем
моему прекрасному другу. По поводу совместных линий производства и сборки, вы об этом уже говорили, это одна из ключевых отраслей, которые мы хотим развивать. Что касается текстильной промышленности, здесь также мы будем рады развивать отношения. Мы обсуждали эту тему с утра, и мы будем действительно рады отправить нашу делегацию для организации встреч между бизнесами двух стран. У Пакистана есть огромный опыт и знания в этой отрасли. И, конечно, электрический транспорт, электронный транспорт, общественный транспорт — это всегда было страстью моего брата, которую он передал и мне. И благодаря его мудрому руководству у нас есть прекрасная сеть общественного транспорта в Пакистане. И в этом случае электронные машины, электрический транспорт — это необходимое отсутствующее пока звено. И на почве этого сотрудничества мы снова можем стать ближе. И это сотрудничество станет масштабным, и мы получим огромную пользу в перспективе. И некоторые вопросы, о которых также говорил Александр Григорьевич, это детское питание, ветеринарные препараты. Это все, что в Беларуси является фирменным продуктом, все, что вы умеете делать. Эти продукты были знамениты еще со времен Советского Союза. Когда я был в Москве, когда был молод, я был подростком вместе с моим отцом. Я уже тогда знал, что Беларусь производит продукты высочайшего качества, например, молоко или лекарства. Я знаю, что уровень науки и исследований в Беларуси также находится на высоком уровне, и уже тогда мы об этом знали. Беларусь всегда была известна флагманскими проектами, особенно под вашим мудрым руководством. И для нас эти проекты — это источник ответов на самые разные вопросы и источник укрепления нашего сотрудничества. Нам необходимо установить механизм для решения, для достижения этой цели, и мы будем рады продолжать сотрудничество в этой области. В заключение я бы хотел сказать моим уважаемым коллегам, что здесь мы имеем огромные возможности. Это буквально золотая, редкая возможность. И я уверен, что белорусская сторона предоставит нам всю поддержку и помощь. Только от нас сейчас зависит ответить на этот вызов, использовать эти возможности, использовать все, что нам предлагает Республика Беларусь для того, чтобы продвинуть развитие пакистанской индустрии вперед, и для того, чтобы еще больше укрепить отношения между нашими странами. И я думаю, что прекрасный пример отношений нам показываете вы и мой брат Наваз Шариф. Такие же прекрасные отношения должны быть и между нашими странами. Я готов тесно сотрудничать с вами, развивать дружбу между нашими странами. Давайте порадуемся тому, что у нас сегодня есть такая прекрасная возможность, и прекрасная возможность продолжать трудиться дальше вместе. Большое спасибо за ваш теплый прием.